Еще раз всем привет! Давайте сегодня вместе почистим зубки. Смотрите, что у меня есть на телефон. Я думаю, мне надо это прикрепить на телефон. На телефон или на планшет. Я на телефон свой потеряла. Такая у меня штучечка. Сейчас будет СМС. Ну и вот, всем пока-пока. Думаю, это видео залетит.